Как мала, ебать. Давай рубрику будем новую открывать. Смотри, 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 что делать. Смотри. О, радости нет предела. Сань, ты когда рыбу начнешь ловить? Видос нужно назвать «Ловля мелкого карася в июне». Маленький, зато вкусный. Хрустящий, сладкий, серебристый карась. Давай, подсекай. Жара ударила и карась пошел. Вот уже третья точка. Святая Троица. Саня вот ловит на опарыша, и у него не идет. Это уже можно видос назвать «Ловля крупного карася». Окунь. Еще скажи, что на хлеб, да. Приехали на карася ловить. Все мимо. Все мимо. Некоторые рыбачки левую руку мочат. И мы решили эту тактику как бы испытать на практике, так сказать. И, ребят, клев пошел. А если я еще намочу? Ну, я боюсь мочить, потому что, рыбаки без рыбы останутся. Ребята, смотри. Да клюет на 2 удочки. Опа. А как лучше? Вот так против солнца? Я не желтый, да? Ребят, всем привет! Наконец-то вот открыли сезон выйти на лодочке, половить рыбки. И вот мы с моим товарищем по копу, с Санечком, вырвались в такие вот края, в такие красоты, вот в такую вот местность. Это наша местная речка под названием Южный Буг. И сегодня будет рыбалочка. Рыбалочка на карася, на щуку. А там, как оно будет на самом деле, мы увидим. Рыбаков сегодня, просто тьма тьмущая, просто немерено. Наверное, рыбы столько нету, сколько сегодня лодок на воде. Так что, короче, мы надулись. Лодка «Колибрик», 2 весла, капитан. В принципе, можно ехать. Ехать по водичке за трофейной щукой и трофейным карасем. Так что поехали. Такая вот красотень. Пушка-ракета. С поклевочки. Закидай. Дождались. Тебе видно, что надо, ничего не вижу. На червячка. На верхнюю губу. Хорош карась? Хорош. Отлично. Карасевич. Первый такой, чуть больше ладошки. Начало положено. Съемки такие не супер по красоте, но тем не менее почин есть, и это хорошо. Так что я сегодня с оператором, с починчиком. Может, сверху. Такая вот красноперочка. Откуда-то взялась. Но это тоже рыба. На опарика берет. И у тебя подлещик, да? Рыба пошла. А у меня таранка, Санек. Что-то карася только нету. Приехали за карасем. Да, приехали за карасем, а ловим совсем другую рыбку. Ну такая, ничего, тараночка. У тебя лящик. Лещ. С починчиком, Санек. Только карася почему-то нет. Но, как говорится, все впереди у рыбаков. Так что продолжаем. Не, это пуга, да? Пуга. Что-то как-то вот так вот. По рыбке у нас. А рыбаков
Вы только посмотрите, сколько рыбаков. Иди. Смотри. Поближе бы. Оп. Карасик. Небольшой. Ну, как говорится, тоже рыба. На червячка. Маленький, зато вкусный. Хрустящий, сладкий, серебристый карасик. Так, в общем, ребят, мы вот посидели в этом окошке и сейчас переберемся на другое место, потому что ну совсем здесь никак. Так что поплывем где-то туда ближе к густоте, посмотрим, какое-то поменьше окошко найдем и может там будем искать какой-то толк. Окошко небольшое, соответственно. Кинем каши сейчас сюда и пойдет клевака. Была поклевочка. Сейчас вот. Я думаю, из трех точек по-любому должен взять у кого-то. Поклевочка. Да что ж ты, Александр, делаешь? Ну вот я чувствовал на прошлой неделе, что я рано подсечку сделаю. О, окунь. Еще скажи, что на хлеб, да. Смотри, окунек. Тоже рыба, да? Почти что на хлеб, да? Мы, приехали на карася ловим. Все мимо. Все мимо. Ну, ты заберешь, ты будешь чистить его. Вот, а я ему еще кишки, допустим, блядь, и за соль. Будет ну, засали. Пивасик. Под пивасик. Ну, уже есть один плюс в нашем сегодняшнем дне. То, что мы без рыбы не приедем. Ничего, сейчас рыба будет. Если окунь пошел уже на хлеб, тогда и карась начнет клевать. Ты ждешь своего трофея, да, Саныч? Да. Смотри, еще. Короче, все вокруг, как всегда. Мы приехали посчитать, кто сколько вокруг ловит. О, уже с подсакой. Ну да. О, давай, Санечек. Ну наконец-то. Еще и покусанный, Сань. Щучка была где-то рядом. Ну вот это надо. Ох, красота. Да, прикинь. Или это болячка? Нет, кто-то его покалечил. Щучка. А может болячка, Сань, так что выкидай. Коронавирус. Своего единственного этого. У меня поклевочка, Саня. Смотри как. Потихоньку, потихоньку. Боже, держись. Как-то не крупный, но есть. Все, короче, рыбка есть, продолжаем. Вот клевака, смотри. Косячок, ну мелкий. Вообще, да. Ну, тем не менее, рыбка есть. Ну, чуть крупнее. Червячка. А этот уже жадно взял, смотри. Там заглотил. Что я могу сказать? Уже как-то веселее становится, потому что, наверное, сейчас мы сидели, ну просто без рыбы вообще. Сейчас уже за 5 минут
что и рыбу плюс-минус начали доставать. В общем, будем продолжать. Уф, Бубырь, вот блядь. это трофей был. Главное, этот показался, выпрыгнул. Но с другой стороны, все-таки даже вот такой клев больше радует, чем без клевья вообще. Потому что... А еще в последнее время, в последний месяц сложно вот увидеть вообще на реке вот такую вот гладь, штиль. Потому что, ну, реально, последний месяц был вообще. Май весь ветреный был. Просто жестоко. Когда не выйдешь, все время ветер, ветер. А сейчас уже пришло лето. И немножко жара ударила, и потому уже так, видать, и безветренно встает. Но начинается другая жопа. Солнце в спину печет. Все равно, согласись, Санек, вот раньше рыбы было, ну, больше, и рыба покрупнее была. Реки были поглубже. Поклевочка, смотри, какая. Маленький вообще. Ну, что это за карасик? Такой, как ты заказывал, в принципе, да? Видос нужно назвать «Ловля мелкого карася в июне». Эх, красота. Ничего, вот стану блогером, куплю себе камеру покруче. Потом, может быть, кто-то квадрокоптер подарит. Да? Так, кстати, ребятки, подписывайтесь на канал Коп Рыбалка. Потому у нас такой контент у Коп Рыбалки. Мы копаем на копе ходячку, а на рыбалке ловим мелкую рыбу. Кто-то ж должен этим заниматься. А то все блогеры вокруг, копатели, рыбаки, все время там горшки с монетами цепляют, там трофейную рыбу все время по 5-10 килограмм, чуть ли не с каждого заброса. А тут как не выплывешь, и все, тишина. Давай, Сань, подтягивай. Подсекаю его, Марию. Червь. Ну, карась не крупный, но есть. Как говорится, уже немножко повеселее. Святая Троица. И мы на рыбалочке. Харп по Троице. О, Повеселее. Свежий червячок показывает свой результат. Саня вот ловит на опарыша, и у него не идет. Говорит, не хочу на червя ловить. боюсь его. А я уже полсадка рыбы настебал, можно так сказать. Так что, чего и вам всем желаю. Ловить покрупнее и находить поинтереснее. Так что продолжаем. Тоже ничего так. Ой-ой-ой. Это вообще такой зачетный. Да. А жадно взял, да? Вот это уже можно видос назвать «Ловля крупного карася». Все нормально. Покрупнее так поближе. Карасевич.
Клюет? Не работает? Может, надо этот, Санек, местами поменять? Или этот потом удочками поменяться, да? Ну что ты? Давай, Карасевич. Я уже замараешься руку левую. Да, короче, мы с Саньком тут увидели, как это вот некоторые рыбачки левую руку мочат. И мы решили эту тактику как бы испытать на практике, так сказать. И, ребят, клев пошел. А если я еще намочу? Ну, я боюсь мочить, потому что, ну, рыбаки без рыбы останутся. Если я еще левую руку намочу, это ж вообще будет. Вся рыба наша просто. Как думаешь, стоит подсекать или нет? Нет? Правильно, нужно потерпеть. Вот этого момента. Вот он. Пазлик совпал. Карасевич. Маленький, но вкусный. Ребята, смотри. Да клюет на 2 удочки. Вот когда клюет на 2, что делать? Смотри, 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 что делать. Смотри. Ой-ой-ой. Дракон. Блин, Саня. Чуть не того. Ну да, смотри, жадно берет. О, радости нет предела. Сань, ты когда рыбу начнешь ловить? После тебя. Когда ты наловишь. Я же говорил, я в щуку буду. Я по щуке. Тебе надо было прибор брать и по воде походить. Наверное. Так, Санек достал. Ой, я вот. Там. А ну, Саныч, лови. Ну, мы, как всегда, работаем в паре. Давай, подсекай. О, это уже повеселее. Все-таки. Смотри, нормально. Лучше красноперочки все-таки. Это же контент. И у меня контент. А ну покажи. Нормально. Самочка еще. Икры поедим. Браконьеры. Ну, что поделать. Зато сетями не пользуемся. Или сетями. Жара ударила. И карась пошел. Вот уже 3-я точка. Смотри, как по красоте просто. Ну нормально. 3-я точка, и 3-я точка у нас показывает результаты все-таки получше. Правда, мы не все снимали, но тем не менее рыбка есть. И уже время приблизилось к обеду, да? Около 12, наверное. Да, ну еще нужно на сковородочку еще бы карасиков настебать чуть-чуть, чтобы так пару дней покушать. И потом можно, в принципе, попробовать щучку подразнить. А пока что продолжаем рыбачить. Опа. Ну что, контент. Первый окушочек. Ну нормально. И цвет, видишь, сработал. Сразу, да? С почином. Короче, все, отловились мы, ребятки. И он наш уловчик там. Приедем на берег, все покажем. Вот наша рыбеха. Уже немного поддохли, пока мы собирались. Зафотаться там, заселфиться. В общем, вот такой вот результат у нас по сегодняшнему уловчику. Вот столько рыбки мы настебали с Саньком. В основном карась, пару окушков и пару красноперочек. Ну, даже таранушка такая вот жиробасенькая. Вот такой вот результат.
Все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем пока.